ребята, всем привет, с вами Талик, и это у нас влог. Зачистил с этими влогами. Ну, нечего делать, нечего снимать, только влоги. Это мы костер распаливаем, пожарить сосиски. Да. Я сейчас пойду, вот эти старшие. Сейчас я вам покажу костер. Знаете, как больно. Я тебе проколол, походу, когда микрофончик с булавку одевал. Короче, я включу камеру вам. Да говно ты рыжий. Только что у меня на шее сидел, подлюка. Так, ребятки, сейчас я микрофончик натяну себе. И мы с вами пойдем в жопу. Что? Идем до костерчика. Да не надо, день. Нормально. Сейчас включу вам камеру, и вы увидите самого главного бобелса в мире. Ну, он отлично. Он сейчас как раз распалится, можно будет его поломать палкой на угли, и все, можно посетить. Я пошел шампуры помою. День, пошли. День! День! Ой, пошли со мной. Пошли, поможешь мне. Снимать меня будешь. Шампура мы сиськи жарить на костре. Я вам тоже дам. Ну, почти дам. Не сосиску. Не сосиску, но в другом смысле. Так. Чем мыть? Мистер Проппер веселее, в доме чище, в раза быстрее. Мистер Проппер пизд... Нихуя не моет пол. Я в душе такой разбойник. Сейчас потерем телефон. Заляпал весь его. Что, шампура помытый, мы идем на улицу. Сейчас переключу камеру. Нам надо бутылку, пустую бутылку. Блин, мама выкинула. Ну тут есть такая. Ну, я, короче, из нее сделаю. Раз, два, три. Готово. Вытираем здесь. Тут накакал немножко. Не накакал, а насрал. Все, сделали. На. Нахуй ты яблоко закинул, блядь. Так, давай мне шампуры. Шампура. Темно, костерчик сгорел. Сейчас я вам покажу, как он выглядит все без фонарика. Как красиво. Все, ребята, мы пожарили сосиски. У нас там комары ядра жрали. Как пахнет, смотрите, это не. Кому понравилось, поставьте лайк, подпишитесь на канал. Ну а с вами Алталик. Всем удачи, всем пока. А? Мамось, как думаешь? Мне тяжело спать без тебя, спать без тебя. Мне тяжело так засыпать. Мне так легко жить для тебя, жить для тебя. Но тяжело так засыпать. Не хочу засыпать один, пока ты где-то за стеной.